В городе Пешавар на северо-западе Пакистана на улицы вышли христиане после того, как накануне в храме Лахора, второго по величине города страны, 15 человек были убиты в результате нападения боевиков-талибов. Протестующие потребовали от властей большей защиты для христиан, составляющих лишь небольшое меньшинство в стране, где доминирует ислам. За последние годы они не раз подвергались атакам талибов. Подобная акция протеста прошла и в пакистанском городе Кветта. Здесь же, в Пешаваре, родители детей и подростков, погибших в ходе атаки талибов на местное военное училище в декабре прошлого года, провели пресс-конференцию, на которой призвали власти представить информацию о ходе расследования событий. Тогда погибли почти 150 детей и подростков, родители которых, по их словам, недополучают информацию об усилиях властей по поимке преступников. В феврале в Пакистане было объявлено о 12 арестах, связанных с декабрьскими событиями в Пешаваре. В столице Азербайджана Баку сотни людей вышли на улицы, протестуя против роста цен, вызванного резкой девальвацией национальной валюты – маната. С конца февраля, когда Центральный банк страны снизил его курс к доллару, манат обесценился более чем на 1/3. Акции протеста, состоявшиеся 15 марта, были организованы общественным движением «Национальный совет демократических сил Азербайджана». На Украине вступил в силу закон, согласно которому любой гражданин России может въехать в страну, лишь имея загранпаспорт. До сих пор россиянам, проживающим в приграничных регионах, было достаточно предъявить внутрироссийский паспорт. Кроме того, они могли пересекать украинскую границу и на небольших местных контрольных пунктах. Теперь же граждане России для въезда на Украину должны пройти ту же процедуру пограничного контроля, что и граждане любых других стран. В Боснии работники промышленных предприятий провели акции протеста. В частности, в Тузле они протестовали против так называемой криминальной приватизации, в результате которой, по их словам, многие бывшие предприятия распались, а их персонал остался без работы. Подобные акции прошли также в Сараево и Добое. Участники протестов заявили о невыплаченных им зарплатах, призывая правительство вмешаться и прийти им на помощь. В Киргизии началась кампания вакцинации против кори. Одним из первых ее участников стал министр здравоохранения страны Талантбек Батаралиев, пришедший в клинику вместе со своим 18-летним сыном. Только с начала года в Киргизии было зарегистрировано более 5000 случаев заболевания корью. Тем не менее, более 4000 родителей, по официальным данным, отказываются от вакцинации своих детей.